Тверская 300. Ежедневно с 8 до 19. Уважаемые тюменцы, гости города. Департамент безопасности. Указанное путешествие Туре на теплоходе Москва 168 открыто продажа билетов на данный рейс. Действует наличный и безналичный расчет. Время отправления теплохода Москва 168 14:00. Купили билеты на теплоход Тюменской судоходной компании. Стоимость билета 400 рублей. Прогулка 1 час.